Ну что, дорогие друзья, всех категорически приветствую. Всем привет, дорогие друзья, зрители и подписчики. С вами, как всегда, на связи Мистер Life Robot, живой канал X-Life Robot. Дорогие друзья, сегодня у нас будет распаковка док-станция Edge Star. Док-станция Edge Star. Вот так вот сбоку выглядит Edge Star. USB 3.0. Док-станция для 2,5-3,5 SATA 6G SSD HDD. SATA 6G. Поддержка Windows 10, 8, 7, Windows Vista, Windows XP и Mac 10.8. Здесь у нас логотип Edge Star. Вот так вот. Сбоку выглядит модель у нас 3UB-T7-Silver. Вот такая док-станция. Называется внешний корпус Edge Star. Здесь у нас имеется на русском языке описание: простая установка извлечения жесткого диска. Поддерживает USB 3.0 к Serial ATA интерфейсу. Скорость передачи до 5 гигабит в секунду. Обратная совместимость с USB 2.0. Скорость передачи до 480 мегабит в секунду. Применяется для 2,5-3,5 1, 2, 3 SATA HDD, SATA 6G, SSD HDD. Дополнительный источник питания. Вход 110-240 Вт. Выход 10-12 вольт. Вес 395 грамм. Операционная система Windows XP, Vista 7.8.10. macOS 10.8 и выше. Такая-то у нас коробочка. Давайте-ка отметим эту покупочку. Go My Beer Strong. Вот, как всегда, по традиции. Go My Beer Strong имеется. Вот он, Go My Beer Strong. И за покупочку док-станция Edge Star. Давайте-ка накатим. Открываем. Во. Так, за док-станция. Прибухнем. Сейчас дачную распаковочку. Ну, не пузырьки побежали. О. Также есть у нас еще и хрустящий картофель. Откроем. Ох, пукан бомбанул. Чипсики вывалились снизу. Во. Вот так вот сидим. Go My Beer Strong. И хрустящий картофель. Хорошо сидим. Загораем. Ну что, давайте-ка открывать док-станцию эту. Так, спустимся чуть пониже. Вот так вот будем открывать. Так, внутри у нас сама док-станция. Вот так вот выглядит. Вот она в пакете. О, какая она небольшая. Здесь у нас алюминий. Такой вот. И вот так у нас выглядит SATA докинг станция for 2.5, 3.5 SATA HDD. Пластик плюс алюминий. Так, как же у нас здесь она открывается? Открывается у нас вот так вот она. Так. И без пленки выглядит вот так вот. Edge Star. Сюда вставляется жесткий диск. Здесь у нас Power HDD. Лампочки диодные. И сзади у нас кнопка включения-выключения, тумблер,
разъем для питания USB 3.0. Так, еще у нас в коробочке что у нас имеется? Это блок питания. Вот он, блок питания такой вот, как видно, DC. Также у нас кабель USB 3.0. Вот такой вот. И руководство пользователя. Гарантийный талон 12 месяцев с датой со дня продажи. Вот также руководство пользователя. USB 3.0. Стыковое устройство для 2,5-3,5 SATA 6G SSD HDD. Модель вот такая вот. 3 UBT7 SATA 6G. Технические характеристики, как ставить жесткий. Так что вот такая вот у нас док-станция. Как видите, красивенькая. Прям серебренькая. Давайте-ка еще раз накатим Go My Bear Strong. Оп. Во. За вас, подписчики. И чипсики. Вот такие чипсики. Хрустящий картофель. Также хотел вам показать, что в следующем ролике будет губка Боб, квадратные штаны, игрушки из Happy Meal. Вот, и у нас здесь будет в следующем ролике, это у нас вот такая вот игрушка серии губка Боб, квадратные штаны. Так что, дорогие друзья, ставьте лайк, пишите комментарий, делитесь этим видео с друзьями. Всем удачи и все. Пока. Пока.